Писатель сказал, здание представляет книгу, которая написана камнем. Музыкант сказал, здание представляет затвердевшую музыку эпохи 21 века. Человечество вступает во времена зданий и ставной конструкции. Примеряясь к шагу мира, опираясь на свои преимущества в своих целях, представляет стоянка в передовых предприятиях ставной конструкции комбината «Давай», бурно развивающегося в отрасли стальной конструкции. Давай выступает в отрасли стальной конструкции цветного профнастила более 20 лет. Теперь развивается предприятие с мощным комплектующим, сильным дизайном, состоящим на производстве подрядов и продукции ставной конструкции и элементов ограждения. Главное управление предприятия Давей находится в научно-техническом парке Чангуан Цун в городе Пекин. Комбинат сложился в стратегическом развивающем направлении, ориентированном в северо-китайском, северо-восточном, северно-западном регионах и зарубежных странах. Годовая производительность на разных кров и сэндвич-панелях достигла в 20 миллионов квадратных метров на основной конструкции в 150 тысяч тонн. Площадь на подрядочных строительствах 800 тысяч квадратных метров. Объем производства в году достиг в 1,5 миллиарда юаней. Оборот внешней торговли 80 миллионов юаней. В качестве одном из высоконаучно-технических предприятий DAWEI приобрел лицензию на подряд в первом классе, на проектирование во втором классе, лицензию на производство стальной конструкции в первом классе. DAWEI подтвержден сертификатом на систему качества ICO 9001 и подтвержден сертификатом на системах охранения окружающей среды и оздоровительной безопасности. Представлен членом в Ассоциации отраслей китайской социальной конструкции, членом правления на металлической конструкции в китайском строительстве и в других нескольких отраслях. Обработки и принял участие в обработке строительных стандартов и атласов в категории и государства. Профессиям и непрестанное совершенство представляют вечным стремлением Томината Давы, до обладающего десятью филиалами, которые расположены в городе Пекине, Шиньяне, Харбине, Баотовы, Тянзини и Синдзян. В их продукции, состоящей из серии стальной конструкции, серия сэндвич-панелей, серия профнастилов, серия сборных домов и других зданий. И широко используется в отраслях энергосбережения или металлургии гражданских спортивно-оздоровительных сооружений. Комбинаты Давы снабдили передовыми комплексами для производства стал образцов сварочная линия, линия по производству элементов коробочных образцов, цифровых бульстанок с трехпространственным линием врезания в трубчатой форме с пятым пространством, мощной производительностью, жесткими методами на проверку качества. Давей может удовлетворить требования разных клиентов, опираясь на систему технику, на управление, предоставление улучшения проекта клиентам и качественных продукций. давы разработал несколько крупных объектов в Китае, как и химиообрабатывающий объект в корпорации Шеньхуа, электростанции в области дачи во внутренней Монголии, нефтеобрабатывающий объект при в, в Судане, культурно-спортивный центр в Укасуми, заводской корпус для производства крепежа при германской компании Анод в городе Шаньян. В качестве флагманного предприятия по производству профнастила и сэндвич-панелей комбинат Давы производит строительные проф- и сэндвич-панели более 30 форм, в том числе благодаря хорошей герметике профнастил портового типа с передвижным соединяющим подпором получил признание клиентов. Кроме того, вводя оборудование из-за рубежа, Давы самостоятельно разработал сэндвич-панель с полиуретаном твердого типа в форме «Пур» и пир. Их свойства на теплоотводе, изгибоустойчивости, огнеупорности, звукоизоляции достигли мирового уровня. Технология вычислена в государственной работе Хуадзи и используется в работе спортивного дворца в университете Гуанджу, научно-исследовательной академии по китайским ракетоносителям, корпус в автомобильной корпорации Современ Мобис, корпус в корпорации Моню. Комбинат Давы разрабатывает сборный профнастил для перекрытия закрытого типа, который обладает сильным удержанием, может играть в роли опалубки и арматуры. Благодаря отличной огнеупорности и плоскому виду, в нижней продукции приобрело государственный патент. Продукция широко используется в государственных работах, как в телестанциях CCTV, здания государственной торговли и так далее. Работы Давы. Комбинат Давы обладает коллективом управления, который состоит из группы МВА в качестве ядра. В ДВ имеется несколько зарегистрированных мастер-структур, более 60 инженеров, техников и управляющих работников по должности высшей степени. Установил сотрудническое отношение с университетами Цинхуа, Тунцзи и Китайской академией по строительству, который становится мощной технической базой. ДВ может представить всестороннее обслеживание для клиентов в области дизайна, проекта, обработки, управления строительством и технической консультации. Работы осуществляемые комбинатом Давы, расположены во всех районах Китая до сих пор. Давы выполнил свои работы в отраслях машиностроения, металлургии, электроэнергии, экологии, пищеобработки и спортивных сооружениях и получил положительную оценку благодаря качественной работе, быстрой возводимости и всестороннего обслуживания. В каждой работе показывает бренд и возможность Давы. Работы Давэй за рубежом. Стоявший на внутреннем рынке Китая, Давэй стремится к иностранным рынкам. Приобрел лицензию для работы за границей по проектам, консультациям и управлению продукции комбината Давэй приобрели подтверждение сертификата по качеству DIN УЛБС в Европе и становится поставщиком вон. Установил деловые отношения с клиентами в Англии, Японии, Российской Федерации, Сингапуре, Казахстане, Азербайджане. Йемене, Судане, Анголе и так далее. Выполнил работы более чем в 30 странах. Давы активно приближает человека к международным стандартам, работает в соответствии с международными нормами, отправляя специальные отряды для управления работы или шеф монтажа. Успешно выполнил работу на строительстве корпусов в Сибирском комбинате по переработке корпус для компании «Сара» в Румынии и заводские корпусы в Анголе, государственную оперу в Казахстане. Будущий Давы. Думать по Давы, Творить по Давы. Давы. разработал дальнейшую стратегическую программу и определил свою задачу. Изменить традиционную строительную форму кирпич Цин и черепица Хань. Стать передовым предприятием основной конструкции и открыть прекрасное будущее Давы.